Російську Федерацію саме електропідстанції масовано атакують дрони. Президент України Володимир Зеленський, дякую. Визнаємо, можемо бути на 2000 кілометрів майже вглиб ворога. І не тільки Україна працює над створенням плану миру вже до кінця листопада. Говорить теж український гарант. А Путін створює антизахідну коаліцію, і вона дедалі міцнішає і деяким вже його приспішникам кажуть «go away» з демократичних інституцій Європейського Союзу. і Не тільки про це говоримо просто зараз. Ірина Узлова, моє моєї м'язівною Борис політехнолог. Борисе, вітаю, рада бачити, слава Україні! Вітаю героям слава Заскучали ми Борис це страшне зате не скучно на території Білгородської Курської Орловської областей в одному з районів Орловської області. Внаслідок атаки безпілотників пошкоджено місцеву електростанцію. Про це повідомляє і підтверджує цей губернатор і російські медіапомики, і не тільки Андрій Кличков каже, Боже Боже, летить неспокійно. Так само Курщина, те щоб не відставала, щоб, власне там не були раптом спокійні сумні ночі, да, кому воно треба. Ось все теж палахкотить. Хотіли вони буферну зону, хотіли не нас в якось увігнати в blackout. а Видається, що в них тепер це все відбувається, і це ще далеко не все, тому що в селищі Томарівка Яковлевського міського округу Білгородської області, поки ще Російської, поки що Федерації. Теж безпілотники атакували електропідстанцію. Там, як бачимо, зайнялася пожежа. А в самій Томарівці відключилася електрика. Здається, що тепер ДТЕК 7 сьому і восьму групу відключень і йдеться зараз вже не про Україну чи не так Борисе? Ну, вообще очень урожайная неделя была для нас. Три аэродрома, с, там, где ракетоносители дальней авиации и, и оленя Дягилева, Энгельс, а, сгорели вертолеты. Вот только сейчас это нам видео показали. Гур, молодцы, под, подожгли. Кстати, интересно, что а, прямо в подмосковье горели вертолеты. То есть э, россияне платят несознательным гражданам, чтобы они автомобили поджигали, а у них, э, ну, я имею в виду наших э, воинов, а у них там горят вертолеты. А, ну и, как говорится, по, по мелочи, но, но не по мелочи. То есть э, Крым очистился полностью от э, российского Черноморского флота. Ну, в общем-то, и плюс удары по электроподстанциям. Единственное, конечно, что в России их, как, знаете, как говорится, как грязи. И это мы переживаем. Это у нас, например, нужно выходить ясно, ДТК, там кому-то еще, кому-то из правительства говорит, потерпите, так вот будем меньше отключать. Нас информируют, держат, ну, как, и, как минимум, мы знаем, когда выключат свет. А в России, Выключат свет, неделю его там не будет, то а всем абсолютно наплевать. Ну вот выйдут, может там где-то что-то трассу какую-то перекроют, но ну, губернатор приедет, скажет, починим и до свидания. То есть разное э, ну, им наплевать, что у них. У них он за буквально пару дней вторую дамбу прорвало уже. И все там сносят эти деревни. И ничего страшного, нормально. Еще нарожают бабы. Поэтому... Бить, конечно, хорошо и правильно мы делаем, что бьем по НПЗ, вот про них тоже, кстати, забыл сказать, про нефтебазы, но хорошо бы, конечно, ракетами. Вот я уже сейчас, насколько я понимаю, к началу осени, к концу лета, будет россиянам большой сюрприз уже, как говорится, наши, на наших разработок и модификаций. Но чуть-чуть подождем, а в скором времени все узнаем. Президент України Володимир Зеленський фактично побіжно підтвердив у своєму зверненні напередодні вечорі традиційному звичайному успішний удар українських дронів по російському військовому аеродрому Оленя біля Мурманська. Відповідну заяву, а він зробив в відеозверненні до нації і подякував і відзначив наших воїнів, які забезпечують українську далекобійність. Саме 9-й департамент гур влучність на дистанції майже 1800 кілометрів від нашого кордону. Дійсно дуже вагомо. Безперечно, Дякую Зеленським воїнам. Дякуємо. Ми також дякую на МЗО. Я вчора говорила з військовим оглядачем Давидом Шарпом. Він каже, 1800 кілометрів це від кордону. А враховуючи, що дрон точно запускався, ще й подалі, то кажуть, що це на загал, десь 2500 кілометрів. А може вже й далі можуть бути українські дрони. Наскільки вагомо і небезпечно тепер для ворога? Бо кажуть, що вони вже там відшвартовують і передислоковують свої літаки просто далі, чим бачать вже скоро треба буде. Не знаю, в Китай може розміщувати там. Ну, у них Парк еще Турция. есть несколько Парк баз Турция. еще дальше. Например, Украинка, они до сих пор не переименовали этот аэродром, авиабазу, вот туда могут перебрасывать. Но, смотрите, тут какой интересный момент. Когда удар произошел по Дягилеву, местная местнота, вот эта, золотозубая, военкоры, эти, они начали верещать, что как это так. Подгадывают, как это так. Помните, был такой странный маневр. Взлетели Ту-95 и а, вот Ту-22 М3. Взлетели, пусковым рубежам подлетели и вернулись обратно, осели там как раз вот на Дягилево. И буквально через короткое время туда прилетели дроны, 7 взрывов там было. И вот эти неприятности. И наверное, верещат российские военкоры, что происходит, кто сдает, всех поймать, детей, бабок, всех, кто наблюдает, всех повязать. Они просто не понимают. А, еще у них, знаете, какая проблема? Они это называют проблема пинга. То есть им теперь, если раньше им нужно было перекатывать, условно говоря, разведчики полетали, полетали, вернулись, потом запрограммировали маршруты, и э, им нужно было перекатывать самолеты раз в два дня. Ну, чтобы не попало в то место, где разведчик уже его там э, срисовал, простите. А вот сейчас им каждые 5-6 часов нужно перекатывать. То есть в итоге вообще им нужно будет каждые 10 минут там таскать этих, как бурлаки на Волге, да, самолеты тягать по всему аэродрому. Но, в общем, у них проблем становится в этом плане все больше и больше. У нас линейка дронов расширяется. Я посмотрел последнее видео, там видел один дрон, который я, в принципе, не идентифицировал. Наш, потому что летел туда, и все как положено, как мы любим, весело, ярко. Но я его не идентифицировал. То есть еще какие-то новые модели, это очень хорошо. А по олене, да, 200-2000 километров, то есть это какие-то доп баки должны были быть. Я поначалу подумал, ну что может быть разные варианты, то есть мог из территории быть запущен какой дрон, тоже мы не знаем, может это был сброс боеприпаса, может еще что-то. Но раз похвалили 9-й отдел, то значит летело прям вот далеко. Поэтому гуровцы молодцы, за что и гур, и СБУ, и вооруженные силы Украины все молодцы. А Россия должна быть уничтожена вот так вот. Причому і в повітрі, і на землі, і звісно, в морі на чим якраз активно і працюють спецпідрозділи ГУРМО, служби безпеки України спільно з силами оборони України. Також останні операції ми бачили. Не бачить Росія вже 28 кораблів свого флоту, тому що їх вдалося знищити саме завдяки координованій роботі наших спецслужб. А також надводним дронам Магура в 5 і не тільки. Але у Путіна все окей. Він напередодні святкував день військово-морського флоту, якого більше немає. Як Павло Ліла. Кійчук, експерт центру глобалістика 21, вітав навітав наші морські сили з цим тем, тому що якраз вони і понищили залишки російського флоту. Але Путін вітав і аналітики ісві зауважують, що під час цього святкування намагався російський диктатор пробувати сформувати так звану антизахідну коаліцію з низки азіатських і близькосхідних країн. Зокрема, чому вони так кажуть, тому що на параді в Санкт Петербурзі брали участь кораблі ВМС Китаю, Алжиру та Індії. При цьому присутніх представників країн було значно більше. 31 держава там Азербайджан, Венесуела, В'єтнам, Куба, Лівія, М'янма, Сирія, Катар, Об'єднані Арабські Емірати та країни Південної Африки, і от власне от так вони гуртувалися. Там додають експерти, ЄСВІ, що Росія останнім часом активізувала співпрацю з низкою цих держав, включаючи Венесуелу, Кубу, Індію та В'єтнам. Що це за сходка? І насправді наскільки вона ем, така мізерна, тому що ні, параду в Севастополі, да, де розбомблена штаб Чорноморського флоту Російської Федерації, було на восени Року, ні, власне кажучи, якихось великих поб'єд і кораблів цього всього вже більше немає. Що за коаліцію він формує і до чого тут залишки його флоту? Так, uh, да, кстати, цілий ряд паралельних процесів uh, проходить. Во-первых, uh, китайські російські самоліти знову опасному близькость к американському воздушному пространству Они приблизились. Uh, ну, играют мышцами. Что касается коалиции, э, во-первых, ну, абсолютно предсказуемо все страны коммунистические, те, кто, которые с Россией сотрудничают. Путин же катался и во Вьетнам. Ну, то есть вот на Кубу сейчас корабли зашли российские военные, они туда периодически заходят. Ну, для меня, кстати, это не совсем понятная история. Куба под носом у США столько лет ничего не делать. Чтобы там вот этот российский островочек оставался, пророссийский точнее, тоже отдельная, наверное, история. У Путина сейчас проблема может возникнуть с Мадуро, у которого выборы прошли, но по всем опросам победил Гонсалес, это вот оппозиции кандидат, то есть там сейчас может быть история, как у нас с Януковичем была, не признают результаты, а Путину страшно нужен союзник там, в регионе, ему, ему нужно нервировать Соединенные Штаты. То есть, а что касается флота, вот тут, конечно, у меня такие даже флешбеки в детство, что в Севастополе всегда этот день военно-морского флота, корабли стреляют, салюты, все как положено. Я, значит, перестал посещать мероприятие, когда недалеко от меня прилетела болванка от холостого выстрела и снесла руку женщине. Просто... И мне, ну, я понял, что вот эти вообще все эти грохоты кораблей, отстрелы, салюты, это все, конечно, может кому-то нравится, но когда рядом с тобой такое происходит. Сейчас точно мы после этой войны будем очень долго еще, и, наверное, никогда те, кто пережили эту войну, не полюбят вот эти все грохоты и все остальное. Но вернемся. Позор в чем заключается? Унижение. День военно-морского флота в Севастополе всегда, это же там главная база. Нет кораблей, больше Черноморского флота на главной базе. Все. А так, чтобы попраздновать там, где-то поплясать, там есть такие бешеные бабки, они пляшут и орут Путин, президент мира. Вот, вот там, с тех мест, где они пляшут обычно, в бескозырках, знаете, есть еще там эти э, пилотки надевают зачем-то, непонятно. А вот с этого места хорошо виден э, штаб обгоревший Черноморского флота, который Storm Shadow попали. Поэтому вот такая визуализация: кораблей в бухте нет. Все подозрительно друг на друга косятся, тревога может быть постоянно звучит там регулярно, точнее, и обгоревший на горочке штаб Черноморского флота Российской Федерации. Вот как оно. Выглядит сейчас вот этот вот... А то, что Путин там где-то в Санкт-Петербурге про прокатился на катерке mm -hmm. с... Тут нужно просто нашим партнерам понимать, что Китай, несмотря на свои заявления, мы там не движущая сила, мы не помогаем. Вот бейте в Китай, и все войны, которые сейчас с помощью диктаторов или прокси, они все закончатся. А ось це е, тим, хто на кого намагається залучити до своєї коаліції Китаю, Алжиру, Індії, особливо Китаю і Індії, їм це потрібно таке, чи вони просто будуть використовувати Путіна? Е, просто дело в тому, що ті, хто зламали збирательні системи себе. Я, от, наприклад, говорю зараз про Китай, говорю про. Путина про Россию, про Беларусь, говорю, про Мадура, который думал, что сломал избирательную систему. Насчет вот этот клубешник диктаторов, он, они понимают, что по одному диктаторские режимы, э, Северную Корею, естественно, имею в виду, они понимают, что они не выживут просто по одному. Им нужно держаться вместе. Поэтому Китай, э, понимая, что если у него не будет ручных псов ядерных, которыми он периодически пугает Запад, то будет жест, будут жесткие торговые войны, и Китай откатится очень далеко назад. Хотя столько усилий было сделано, чтобы действительно стать ну, борцом за лидерство в мире. Поэтому все, все прекрасно понимают. Поэтому там даже есть псы-псов, я их называю. То есть Китай держит на цепи Путина. Путин э, пугает Запад ядерным оружием. И у Путина есть свой э, пес Лукашенко, который тоже маленьким ядерным оружием периодически попугивает там, всех, которые Путин ему, собственно, и туда и предоставил. То есть вот э, как работает этот клуб. Проблема в том, что мягкотелая какая-то, а, ну, во-первых, э, э, коллективный Запад погряз во внутренних распрях и противоречиях. Это раз. Сейчас там есть сторонники глобализации, сторонники наоборот, деглобализации. Все друг на друга косо смотрят. В Европейском Союзе единства нет. Сам Сорбанов с этим справиться не могут, который уже совсем, по-моему, там сел и ножки свесил. Ну, Но, а э, на диктаторской галерее все синхронно гребут веслами. Раз и, и погнали. Поэтому вот в чем отличие. И они играют без правил, а Запад, чего-то там еще. Ой-ой-ой, цены на бензин повысятся, нужно как-то э, урегулировать мировые рынки. А этим плевать, повысятся цены на бензин, э, умрет у них половина населения, ничего страшного, вот в чем разница. Причому деякі західні країни теж хочуть, ніби на цій галері опинитися з диктаторськими режимами. Політика прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана є антиєвропейською, антиукраїнською і антипольською. Так, міністр заступник міністра закордонних справ Польщі Владислав Бартошевський відповів на заяву угорського прем'єра про буцімто лицемірство Польщі за його словами. Посол США Будапешті також дуже негативно відреагував на слова Орбана. Ми не ведемо бізнес із Росії на відміну від прем'єр-міністра Орбана, який перебуває на узбіччі міжнародного суспільства. Пільства, як в європейському союзі, так і в НАТО, це була атака, як на Польщу, так і на Штати, на європейський союз і на НАТО, зазначив Бартошевський. Він каже, що не розуміє, чому Угорщина та в принципі, як і ми залишається членом організації, які не подобаються, які вона звинувачує в поганому поводженні. Чому б Орбану пропонує Бартошевський не створити союз із Путіним та іншими авторитарними державами такого типу за принципом, якщо ви не хочете бути членом якогось клубу, ви значить, можете вийти з нього. А дійсно, чого він не йде? Ось ласка, до российского диктатора, а потом еще Трампа до себя подхоплить, возможно? Ну, во-первых, он хочет и денежки европейские осваивать, и российские дешевые ресурсы получать. Поэтому мы же видим, прекрасно, хитрый какой. Он вообще, Орбан, вот, наговорил много чего в Румынии, когда был там в лагере, выступал одном. И он сказал следующее, что Украина никогда не будет членом Европейского союза и НАТО. Украина будет буферной страной, чтобы его имперский, э, имперскую пятую точку и не только его, прикрывать здесь. Мол, Россия не даст Украине, тебя спросить, забыли, что там кому кто не даст. А, это первое. Потом Орбан еще вспомнил и сказал, что подрыв северных потоков, которые Германия не расследует, фактически собственность Германии была уничтожена. Это нехорошо, это очень нехорошо. А еще он сказал, что вспомнил дело Меркель и операцию Рогос. Это когда скандал был, что Дания якобы предоставила АМБ, а, Агентство национальной безопасности США, доступ к подводным кабелям для прослушки всяческих европейских чиновников, в том числе и Меркель и Штайнмайера. А, и, и, и тогда эту информацию слил. Эдвард Сноуден, который сейчас благополучно живет в России, получив российское гражданство. То есть Орбан поднял такой пласт, лучше бы он про это не говорил, потому что, если начать изучать, а почему же именно Меркель слушали, а почему именно Штайнмайер, а почему Шрёдера, который лоббировал потоки, а потом оказался в российских госкомпаниях на хорошем окладе после того, как ушел со своей должности в Германии. Вот э, очень много мутного ила есть в, то, в, те, в, в том времени. И не зря, если слушали, то слушали. понятно, что вмешиваться во внутреннюю политику недопустимо. Меркель тогда звонила Обаме и говорила, вы вообще там, что ли, края попутали. Но мне кажется, что нет дыма без огня. И еще истории, ну, наверное, не нам, а самим немцам предстоит разобраться в том, почему так резко поменялась политика от «да, мы будем значит, атомную энергетику семимильными шагами развивать», а потом, нет, нет, сворачиваем, нам нужен российский газ, нам нужны северные потоки, один, два, нам все. Очень-очень нужна зависимость Европы от российских энергоресурсов. Что такое поменялось? А еще немцам, да и не только немцам, жителям Европейского Союза предстоит разобраться, а кто же был инициатором того мигрантского кризиса, ни одного их, там несколько волн было, и кто это придумал так сделать, чтобы сейчас Европа не знала, что с этим вообще делать просто-напросто. Кто же это такой умный там был? Вот и что действительно и сильно ослабило и рассорило Европейский Союз, потому что одни квоты на себя принимали, другие не принимали и так далее, и так далее. И поэтому именно это была одна из там, главных пугалок Брексита, в том числе сейчас вам тут привезут миллионы-миллионы, э, они вас выселят из домов. Все это было. Поэтому Орман он поднимает эти темы, но мне кажется, он уже заходит, вот он уже себя сильно подставляет. Поэтому, когда Украина, а еще, конечно mm -hmm. же, пользоваться тем, что Украина находится в очень уязвимом положении, воюя с Россией, и заставлять нас фактически при э, 11 пунктов признать, что, мол, традиционно Закарпатия-Венгерская, это один из пунктов, я напомню, не, не, так не пойдет. Я думаю, что когда, ну, Украина победит, Украина окрепнет, Украина будет самая сильная армия на европейском континенте, и Украина, если будет правильно вести в том числе международную политику, Украина обязательно спросит, кто же это нас во время войны э, осыпал такими недобрыми заявлениями и я говорил, что никогда Украина не будет в европейской семье или в НАТО или где-то. Ну, мы, мы, как говорится, все записываем. На карандашке у нас все. А чому вот так идущий постійно, фактично в банк, ну, он же ж не дурный, не может розуміти потенційних наслідків, ничего не боится. Он, наверное, що якось то крапельками или, в принципе, піде, как піде? Я думаю, здесь несколько вариантов возможны. Первый вариант. Орбан прекрасно понимает, что без дешевых российских энергоресурсов его режиму э, при усилении оппозиции сейчас может э, настать гайки, как, как говорится, э, и это его беспокоит. А мы же сейчас перекрыли э, часть нефти лукойловской в и в Венгрию и в Словакию, там НПЗ тоже есть. Э, и вот беспокоит это Орбана, а еще беспокоит, что транзит заканчивается в конце этого года. Вот тут-то очень внимательно следить, чтобы оно там какие-то мутки. Один газ мы такой пустим, сякой пустим. Здесь надо очень внимательно следить. Ну и режимы держатся, да, на, на, в том числе и на том, что смотрите, сколько вы платите, благодаря мне, что я со всеми торгую. С диктаторами, с Россией, от Евросоюза денежки получаю и так далее. И вот они, а они в соседней стране платят больше, потому что они такие принципиальный, думают, что если у кровавого маньяка не, не берешь газ и нефть, то там, плохо спать будешь. Поэтому вот так вот. И еще один момент я не исключаю, эта история ходит уже очень давно, что возможно, возможно, Россия, она же всегда делала очень серьезный акцент на сбор компромата на разных политических лидеров. Я не исключаю, что может что-то есть, ну, хотя это, мои, это чисто домысли мои. Кто хочет, можете погуглить. Есть там одна история, она такая полуконспирологическая, вот. Но я думаю, что скорее всего боится, что лишат его российской российской торговли с Россией и с Китаем, кстати, в том числе. Борисі, дякую безмежно за цю розмову за ці роз'яснення за те, що час ви знаходите. Побачимося буквально днями. Бережіть себе до зустрічі. Борися зенгаузен політехнолог Ірина Озлова, Моє ім'я. Дякую, друзі, що обираєте, довіряєте. приходите. підписуйтесь. Будь ласка, на ютуб Бориса великими синіми літерами. Просто в описі під цим відео можете знайти активне посилання. Також на YouTube 24-го Вдячні кожному, хто разом із нами крокує до перемоги. Бережіть себе, вірте збройні сили України. Побачимось і переможемо.